Иван Савич Никитин. Стихотворение «Новая борьба». 1854 год. Опять призыв к войне. Еще на Русь святую две тучи новые грозу свою несут. И снова нашу Русь на битву роковую, на битву страшную помериться зовут. Но не забыли мы своей недавней славы, еще не прожил сил великий наш народ. И так же грозный он, и так же величавый, как буря зашумит и двинется вперед. Вперед за христиан, позорно умерщвленных, вперед за нашу честь и за права отцов, за славу мест святых, несчастьем оскорбленных, за веру русскую, наследие веков. Пришла теперь пора для нашего народа решить своим мечом современный вопрос. Свята ли христиан поруганных свобода? И крепок ли досель наш северный колосс? Понятно Англии кичливое волненье. Народный русский дух немного ей знаком. Она не видела полтавского сраженья, и чужды ей наш снег и бородинский гром. И, может быть, она узнает слишком поздно своей политики запятнанную честь и начатой войны расчет неосторожный и нашу правую воинственную месть. Но этот ли Париж, уж дважды пощаженный благословенного державной рукой, опять подъемлет меч, бесчестно обнаженный, заранее хвастаясь бесславную борьбой? Вы ли это, жаркие поклонники свободы, об общем равенстве твердившие всегда, на брань позорную сзываете народы и защищаете насилие без стыда? С каким презрением потомок оскорбленный, краснея ваш позор, в историю внесет? И гневом праведным, невольно увлеченный, постыдный ваш союз, быть может, проклянет. Но славу севера, наследие столетий, но честь своей страны Россия сохранит. Восстанет стар и млад, и женщины, и дети, и благородный гнев в сердцах их закипит. И вновь увидит мир, как мы в борьбе кровавой напомним скопищем забывшихся врагов свой богатырский меч, запечатленный славой, и силу русскую, и доблести отцов.